маточка, Маринка, бесценная моя, вазу, вазу. Да теперь лучше б я не из любви моей сердце вырвали, чем вас у меня. Как же вы на такую меру решиться могли? Бей, поставь гроб свету, бей, как перышко слабенькая. Я-то прибыл, чего я старый проглазел. Я под колеса брошусь, маточка, я вас не пущу уезжать. Я за каретой вашей побегу, пока не стук из меня выйдет. Кому же я письма буду писать, маточка? Боже, я маточкой называть буду. Я вас как дочку родную любил и сам для вас только и жил. Как же это может быть, чтобы вы от нас уехали, родная моя? Ведь вам ехать нельзя, решительно никакой возможности нет. Ведь вот дождь идет, вы простудитесь, ваша карета промокнет. Я теперь и не знаю, что это я пишу. Только бы писать, только вам написать бы побольше, голубчик, родная моя. Маточка, вы